Хронический кашель и стресс. Случай из практики. На прием приходит девушка с жалобами на постоянный кашель. Кашель у нее возникал в течение дня несколько раз, и он напрямую связан с уровнем стресса или повышением уровня тревожности. После кинезиологического осмотра стало понятно, что у нее длительный спазм грудобрюшной диафрагмы. После того, как мы привели купол грудобрюшной диафрагмы в порядок, расслабили его, кашель стал радикально меньше. Уровень тревожности радикально снизился, она стала намного лучше спать и стала чувствовать себя намного лучше. Но это возможно только на индивидуальном приеме у кинезиолога. Находите себе грамотного кинезиолога и повышайте свое качество жизни.